Видите, у нас даже кулинарная история сегодня желтым оттенком. Ну что ж, мы подводим итоги фото-телемарафона. Все должно было быть желтым, 5 предметов, было много споров, поверьте. А вот я всегда вам говорю, уважаемые зрители, никогда не надо сдаваться, никогда. Но иногда нужно уступать. Я вам скажу честно, мне очень нравится сегодняшний победитель, но я уступила, потому что фаворитом были другие. Да, Денис Света, настоял, и я уступила. Света голосовала за другого участника. Я же ее смог убедить, и она согласилась. Но, знаете, мы гнемся, но не ломаемся. Мы не сломаны, но уступаем. Она действительно сказала, что вот эта фотография является шедевром, а тот вариант, который она предлагала, ну, отходит на второй план. Нет, неправда, ничего не отходит. Это Светлана Руденкова из «Молодечно». Просто много красивых было историй. Вот так вот. Вот. Там и ДРБ есть. Вы победили, а главное, что... «Мама Миньон», да, много трудов, но сейчас мы еще... А вот эта победительница сама, вот без очков. Ой, уже. Хорошая, какая прекрасная, в горошках, какая прекрасная. Я вам скажу, можно я вам скажу тогда хотя бы, кто мне очень понравился? Мне очень понравились 5 уточек живых, настоящих, которые стояли на улице. И хотя Денис говорит, ну уточек же никто не придумал, не слепил, но ведь это и есть жизнь, звенящая жизнь, когда вы просто увидели 5 желтых уточек, которые выстроились, и вот вам и задача. А все гениально и просто. Я смог тебя убедить? Ты смог. Ты сможешь кого хочешь убедить. Видишь, как я свысока. Свысока. Видите, я уже присела, он меня вообще... Светлана Боровская, Денис Дудинский прощаются с вами. Всего вам хорошего. Мы прощаемся с вами ненадолго, но чуть больше, чем обычно. Всего доброго. Увидимся. Пока. Будем скучать. Ласковое солнце мое, в паутине облачных дней, только как увидел ее, стало и светлей, и теплей. Заиграла в сердце капель, и в душе проснулся апрель, и любовь, что долго спала, обрела 2 белых крыла. Просто подари мне один только взгляд и волшебный свой. Цветов и весны, даже среди лютой зимы, и такие снятся мне сны.